Социально-экономическое развитие Ингушетии на текущий год, реализация указов президента России о национальных целях и стратегических задачах, а также исполнение поручения Владимира Путина по вопросам социально-экономического развития республики. Основные вопросы на повестке совещания. Но прежде Сергей Чеботарев отмечает новые объекты образования, которые открылись сегодня. Самое приятное впечатление осталось и у меня, и у Ольги Юрьевны, как мы предварительно обменивались, от этих объектов. И видно, с какой душой, как подходило руководство республики к строительству этих объектов. Поэтому вам большое спасибо. И отдельное спасибо главе республики Мазбеку Бамангереевичу, Зелимхану Султанхамидовичу и всем вам, уважаемые коллеги. Поэтому будем делать так, чтобы таких объектов можно было как можно больше, чтобы люди жили лучше, чтобы здесь было комфортнее. Что касается 2018 года, серьезная работа была проделана по социально-экономическому развитию региона. Об этом говорит и рост показателей в различных направлениях. Рост промышленности составил почти 10%, а при этом показатель в среднем по России 3% всего лишь. Объемы строительства выросли на 50% по 2018 году. В целом по Российской Федерации такие объемы гораздо скромнее. Рост сельского хозяйства в республике составил 5%, тогда как в целом по Российской Федерации падение более чем на 3%. Реальные денежные доходы на этот период практически не изменились, но хотелось бы отметить как большой такой позитивный фактор то, что коэффициент смертности снизился с 3,2% до 2,9%. Это коэффициент 3,2 до 2,9. Это число умерших на 1000 населения. Это хороший показатель, и здесь вам всем за это большое спасибо. В Зимнем саду администрации главы также прошло совещание с инвесторами по проектам Минкавказа России. Как отмечает генеральный директор корпорации развития Северного Кавказа, со своей стороны они готовы оказывать всю необходимую помощь в процессе подготовки необходимых документов для более рентабельных и востребованных бизнесов. Маленький пример. К нам опять приходят такие типы по теплицам по закрытому грунту. Коллеги, все, рынок уже насытился. Нет, уже идет перепроизводство. Просто кто работает на земле, знает, что у тепличников цены практически на 70-80% упали по году. Все, не надо больше закрытый грунт идти. И я опять-таки апеллирую, может быть, к министерству, эти индикативы взаимодействия с федеральным уровнем. Например, сейчас Патрушев проводил целое совещание относительно приоритетов. Рынок по косточкам, по семечкам, по закрытому грунту вообще он насыщен. Сейчас идет опять, вы знаете, политическое ослабление санкций. Допускаются, например, турецкие товары. Значит, нужно, соответственно, пересматривать экспертизы. И тот поток заявок, который приходит, он должен определять этот главный чувствительный момент. Директор Департамента территориального развития Министерства по делам Северного Кавказа отмечает, что в отличие от КРСК, где инвестор напрямую работает с корпорацией, то они, в свою очередь, напрямую сотрудничают с Министерствами экономического развития. По ее словам, в этом году от Ингушетии поступили интересные заявки. Это бутиляция воды РЗИ. Впервые такой проект сейчас на рассмотрении у нас находится. И А кто занимается? Здесь есть представитель? Нет, мы работаем с Министерством экономики, поэтому Малат Ташков с ними. И у нас есть инвестпроект Best Brand. Они рассматривают и реализацию по подпрограмме, и с помощью КРСК это производство подвузников. Это тоже впервые такая заявка поступила, очень интересно, но хотелось бы от Министерства экономики послушать, считаете ли вы, что все-таки спрос будет? Потому что рынок переполнен. Конечно, если качество будет соответствовать, спрос будет, но достаточно ли проработан этот проект? Что касается новых проектов, достаточно интересные проекты и по линии КРСК, мы хотим подать на следующий год, и по линии Министерства федерации. Помимо заводов по производству небольших заготовок для мебели из центра древесины, у нас вода, о которой говорила Альбина Саламовна, вода РЗИ, и также подвузники. Дело в том, что эти все проекты, также еще на следующий год в КРСК подать по производству и переработке кожи. Это не изделия из кожи, а первичная обработка кожи. И там еще ряд интересных проектов. Что касается спроса на продукцию
Мы знаем, что есть две основные вещи для того, чтобы прошли проекты, для того, чтобы они успешно функционировали. Первое – это сырье, которое будет закупать инвестор. И второе – это сбыт, самое важное. В основном проект на 90% у нас экспортно ориентирован. Еще одна тема обсуждения, но уже с участием министра просвещения Ольги Васильевой. Это национальный проект образования. Главная цель министерства, чтобы Россия вошла в число 10 ведущих стран мира по качеству общего образования. В свою очередь Юнусбек Евкуров отметил, что для Ингушетии вопрос развития образования на передовом месте. Республика будет наращивать темпы и постарается оправдать доверие федерального центра. Наш регион, в целом Северо-Кавказский федеральный округ, максимально сделает все, чтобы вас в этих вопросах не подвести, чтобы реально освоить те средства, которые нам выделяются. Это немалые средства. Ну и самое главное, чтобы эти средства, освоенные бюджетные средства, чтобы они были эффективно использованы в дальнейшем. А эффективность, самое главное, заключается в том, чтобы все наши педагоги качественно, на высочайшем уровне готовили, обучали подрастающее поколение. А после совещания глава региона и федеральные министры ответили на вопросы журналистов. Мы дополнительно к этому провели встречу с инвесторами, обсудили вопросы, которые касаются 2017-2018 года по инвестициям, обсудили 2019 год, выработали общие планы. Мы очень надеемся на эту программу, на инвестпрограмму, которая реализуется по двум направлениям. Первое направление по линии Министерства по делам Северного Кавказа, это 500 миллионов рублей. И второе направление – это через акционерное общество Корпорации развития Северного Кавказа. Мы считаем, почему это надежда для нас, потому что это именно тот путь эффективного развития экономики, о котором все мы говорим. Вкладываются деньги в формате частно-государственного партнерства, запускаются новые проекты, создаются новые рабочие места, появляются возможности людям, дополнительные возможности для заработка. Поступают деньги в казну в виде налогов, которые возвращаются опять же государству. То есть это та самая здоровая экономика, о которой мы все сегодня говорим. Поэтому каждый проект, который реализуется по этому направлению, для нас это большая-большая надежда. Мы через год сделаем ревизию, будем контролировать вместе с Юнусбеком Гурмангереевичем пошагово, как эти проекты развиваются, для того, чтобы в случае позитивного результата, а мы уверены, что так и будет, мы подготовим доклад руководству страны о том, что эти проекты надо увеличивать, потому что они дают пользу, результаты и людям, конкретному человеку, и в конце концов государству. Для меня очень отрадно, что вот бывая в регионах России, я все отчетливее вижу, что теряется разница между сельской школой, сельским детским садом, городской школой, городским садом. Вообще все зависит, конечно, от руководителя региона. Если руководитель региона болеет душой за образование, погружен в это. И вот мне очень нравятся слова Юнусбека Гурмангереевича о том, что образование, по сути, это основа для всего. Для медицины, для военных, для гуманитариев, то есть вообще основа основ. Да? И очень отрадно, что и в рамках национального проекта образования республика делает очень много. Я думаю, что общими усилиями добьемся всех результатов. А результат у нас главный – это повышение качества образования и воспитание наших маленьких граждан, которые через какое-то время будут гражданами, большими гражданами великой страны. Спасибо. А со своей стороны еще раз заверить, что я и моя команда – это целом жители республики. Почему жители? Потому что все, что делается для людей, мы оправдаем те надежды, которые на нас возлагаются, и, конечно, сделаем все, чтобы бюджетные средства, которые выделяются республике, они были эффективны во всех отношениях. Спасибо вам большое. Спасибо. Светлана Томова, Зелимхан Калоева, Асхат Белакиев. Новости 24.